Задавался всегда вопросом, практична ли печь Бандербург, можно ли на ней... О, надо же, вот и первый сигнал. Можно ли на ней... А вот давайте посмотрим, что это за сигнал. Ага, понятно. Это сработал один из датчиков, который я установил, и показывает он... Ух ты, на, даже 140 единиц. Тут засветка не видно. 140 единиц. Это присутствие углекислого, да, не углекислого, угарного газа. Надо открыть окна. Видать, слишком рано закрыл в другом нашем отопительном приборе, так называемом стояке, все задвижки. И смотрю, сработал датчик. Надо же. Вот. Вещь, кстати, очень полезная. Когда у нас висит на стене в нужном месте, вы явно не угорите. Говорится, если не будете в дупель пьяные. Сигнал слышно и разбудит как будильник. Так, ну ладно, мы открыли окна. Я думаю, сейчас все проветрится и все будет нормально. Всегда задавался вопросом, можно ли что-либо здесь подогреть. Давайте посмотрим, сколько понадобится времени, чтобы закипятить чайник на литра 2-2,5. Я предварительно сделал здесь такой маленькой приспособой, чтобы можно было снять спокойно верхний блин. Вот смотрите, как горит огонь. Ставим чайничек и засекает время. Не буду тратить дальше ваше внимание. Когда закипит, я включу видео и скажу, сколько понадобилось минут, а может быть и часов, для того, чтобы полноценно вскипятить вот этот 2-литровый чайник. Спасибо.